Алексей Сергеевич, подведите, пожалуйста, итоги завершившегося матча. Ну, непростая игра была. Соперник достойный, я считаю. Хочу поблагодарить ребят. Провели неплохую игру, то, что требовало от них, ну, установки практически. Все время давление оказывали. То они постарались сделать. Могли, конечно, раньше решить исход матча, но довели до нервной концовочки. Хорошо забили, все благополучно закончилось. Спасибо.